О, какая красота! Сними обзор этот прекрасный. Блин, считаю, да, в балконных условиях шашлык, пацаны, это круто в натуре. Девчонки, дедушки, бабушки. Охренеть. То, что надо было. Самые наглые. В нашем понятии можно вообще на тачках домой заезжать вообще. Буду ехать, блядь, пока, короче, не надоест. Смотри, где магазин, а где мы уже. Натарили бухла всякого, мяса. Вот. Хоть сейчас законом запрещено жрать шашлыки, но мы будем жрать их все равно. Ну, не сами шашлыки запрещено, блин, в смысле, оговорился, а, блядь. Короче, нельзя на улице сидеть, собираться толпой, жрать, там, бухать, все такое, жарить, парить. Но мы будем это делать. Ха-ха. Перед нарезанием мяса надо заточить хорошенечко нож. Я буду точить болгарку, чтобы не тратить время, так как уже темнеет. В общем, смотрите. Ну что-то, короче, может резать. Пойдет. Так, сейчас я вас полосну. Короче, вот эту стиральную машину мы будем использовать для мангала. Конкретно вот этот барабан. Кстати, классная штука. Напишите в комментариях, что вы думаете об этом. Вот. Нарезается сейчас мяско, потом будет мариноваться. А тем временем мы покажем, как мы стиральную машину разделаем. Кстати, накупили куриного филе и вот такое вот еще свиное, как оно там правильно, тоже филе. Задрал уже на самом деле этот карантин долбаный. Хочется реально пожрать шашлыки. Без всякого стрёма, потому что вчера гуляли на природе. Еле по бутылке пива выпили. Видео, кстати, покажем вам. Стрёмно было капец. Менты там везде ходили. Какие-то, как там их правильно называют, тихари какие-то фоткали. Там в маске, ты не в маске, хоть бред какой-то, ужас. Септик, блядь. Тогда нам тоже это обработаем. Да, блядь. да. Давай, блядь, я не хочу от спида умереть, блядь. Я спида лечу, пидорас, блядь, да? Вдруг тут, блядь, какой-то спидозный О! пил. Так. О. О. Все, блядь. Ручки хотите обработать, блядь? А что еще можно им обработать? Хуй. Хуй. Ладно. Мы добрались в эти холмы, чтобы нас никто не наказал, чтобы нас менты не оштрафовали. Да. У меня чувствуется как закон подлости, что они сейчас вот где-то в этом прекрасном месте найдутся. Все. Огонь. Ну, практически извлекли. Дайте, надо выбить какую-то своеобразную. Ёлки, здесь монолитная медь идет. Да. Завтра, когда выкину корпус, бомжи будут счастливы. Все. Осталось с него чуть-чуть снять лишнего. Кстати, ты повтыкай. Это чугун тут стоит, кстати. Веса тут капец. Тут даже не камень, а чугун именно набодяжили. Круто. Ну, короче, сейчас мы его как конструктор Лего разберем. Вот. И раскроем. О, какая красота! Так, я думаю, что например... Зачем туда мешок? Достань его, ну его нахуй. Да сейчас, чтобы разгорелось. Да не надо. Не надо? Оно так разгреется, это специальный уголь.
Надо еще сыпануть. Не экологически чистый продукт, да? Нормально. Так. Что, ты распаливаешь? Да распаливаешь ее. Да где зажигалкой? Можно. Что так слабо? Сейчас полью. Ты можешь им Ты потушить. прямо в огонь будешь лить? Блять, я видел уже такое. На ногу мне не налей. Что, ну правда быстро разгорается? Ой, какая красота! Сними обзор, этот прекрасный. Блин, считай, это в балконных условиях шашлык. Пацаны, это круто в натуре. Девчонки, дедушки, бабушки. Ой, какая красота. Да ты шо? И даже тепло. Вон, он отлично горит вообще. Сейчас будем сюда начислять мясо. Да подожди, блядь, ты мне сейчас яйца спалишь. Зачем они тебе? Шучу. Так, Вон решетку я уже не понимаю. могу, честно, уже открываю вино. Так, чтобы рекламы не было. Никакой рекламы. Пусть платят бабки. Потом будут рекламы. Оба! Все, ваше здоровье. Пиво мне открой. Ставим лайки, подписываемся. Тепленько, бляха-муха. Конечно, это странно, два мужика вдвоем на одном балконе. Но это круто. Обалдеть. Он уже тело стоит, завидует. Так, надо, наверное, еще подлить. Я вот ошибку сделал, что кочергу никакую не взял. Слушай, это будет очень безопасно, если деревяшка. А, это нормально. Нормально. Он еще крутится. Чуба! Блин, у нас просто одна, если это, не дай бог, потухнет, это так будет печально. Не, мы ее распалим нормально. Придется сюда реальные дрова уже кидать. А дров у нас до хрена. Ну, посмотри, О. сними же, что сзади тебя. О! Не, ну это уже вагонка, там не надо. Вагонку палить не надо. То потом будет новую ремонтировать. Так. Честно, мне кажется, что уже пора мясо швырять сюда. Не, Не-не-не-не. еще рано. Еще рано. Вот я даже накрывать не буду. потому что Не, тут- пускай прогорит. Да, потом ее тяжело руками снимать. поставь решетку. Да, горячая такая, что. Видишь, он Типа, тут какая-то краска, то ли хуй его знает. На ногу мне попал. ой, Ой. чернила. И главное, ребята, короче, от угля нету такого дыма прям, то даже соседи ни хера не поймут, что у нас на балконе. Но вон бабулька, конечно, сидит, пасет, дневной дозор. Он прямо, видишь? Пасет бабулька. И типа какой-то рэп ходит, читает на балконе. Вот это карантин довел людей, блин. Чувак, это рэпчик. Короче, дыма от угля этого нету вообще, как вы видите. Вообще нема дыма. Вообще. То есть ночью только будет палево, что тут будет огненное зарево такое гореть. Вот. А днем самый идеальный вариант. Вот взять тупо на балконе, поджарить шашлыки. В барабане с постиралки. Кстати, это сетка от вентилятора. Я его купил за 800 гривен в каком-то палевном интернете. Вот этот движок в этом вентиляторе проработал, сука, наверное, 2 недели, и он просто сдох. Ну, потом лето закончилось, я перестал пользоваться, потом лето наступило обратно, новое лето, и я решил воспользоваться вентилятором, он сразу накрылся. Тут поднакрылся, зараза. Интересно, вино будет гореть? Да, слушай, оно горит. Испаряется. Запах пошел такой. Галимы? Представляешь, что мы пьем. Травят нас чем, с него пойдем. Звук прикольный. Ты на вот эту, на железячку. Блять. Вот это? Ладно, сейчас на ней будем.
эта растопка у нас закончилась. Спалим бутылку, чтоб? Не-не-не. Не надо. Да, печально. Надо было взять, конечно, не 250 миллилитров, а где-то брать литр или 0,5. Оно сейчас разгорится. Да? Да. Так что, может, и остальное высыпать? Не надо. Тогда достаточно будет. Я хочу, чтобы ты не забывал тот факт, что дув ветра, а тут практически нема. Руками будем дуть. Губами. О, Вот, нет, такая стой, не надо сейчас ты какой-то. Вон какую-то фотографию возьму. Старую картину. Картины нахуй сейчас. Блин, матюхаюсь. А ну. Ну, Что, шашлыки уже, как вы видите, даже горят нахрен. Шкварчат. Я побежал, конечно, чуть не поверил своему товарищу, что хватит всей этой дичи, чтобы разгорелось. Ну вот, да, ну реально разгорелось. И вот эти вот какое-то сухое, горючее взял. Типа какой-то дичный спирту. Еще и опять взял какого-то алкаша тоже, который в лесу палит. 250 мл. Что такое? Снимаем. Я снимаю нахуй. Так, ну все, снимаем, да. Вилку снимаем. Да. Вот алкаш. Ой, да ладно. Да, хорошо, ты прав. Я, возможно, алкаш. Охренеть. Угу. Как раз для язвы желудочка вот. Самое оно. Зашибись, ты шо. Ого. Ебать, оно внутри. Короче, это. Оно внутри. Вообще такое четенькое. Снаружи чуть, конечно, уголек вышел. Но мне кажется, что сейчас пора партию, свинины забросить. Свиного филе. Уже эти красные маркеты закрывались. Скажу, блин, дайте мне. Ну, у нас одно это осталось. И ну сейчас же никто не готовит. Я говорю, да, ну типа костры не делать. Я заметил, что у вас одна там распалка осталась. А так, говорит, у нас вон таблетки такие вот остались, они четко там все туда-сюда. Ну, как разгорелось, его уже пивом тушил. Да? Угу. Соседи не выскакивали? Да нет. Красота какая. Ты что, сырым его хавал? Ну, вроде здесь было больше. Это я попробовал. Не, мне не жалко, пожалуйста. Жалко потом будет тебе, когда глисты появятся. Шучу. Пьяный бред обычный. Нет, турбо не надо. Просто там вверху, короче, окно открыли. И вы сейчас увидите, что просто происходит, почему пришлось мясо убрать. Сейчас. Оно жестко начинает дымить, запах валит туда, они думают, ой, кто-то это шашлычок делает, и не подозреваешь, что это, блядь, прямо просто здесь происходит. За такое, конечно, могут это во всех 60, сколько-то, во всей 101 позе Камасутра это имеет за такую как-то дым валит. Ну это решетка уже однозначно. 10 год тюрьмы. Тут с 17 штуками, короче, не отделаться. Поэтому, к сожалению, только раз в году. Так бы и сожрал бы. Ой, блядь. Ну, уже вкусненько пахнет. Угу. Хорошо, хоть не паленым, блядь. Да, правильно. Вот так вот. Вот так вот. Все нормально. Ставь. Заебись. Крикс, будешь кусочек? Да.
Точно будешь? А ну на. Вкуснота, да? Вкуснота. Она же даже не разжевывает. Крикс. Крикс. А ну пой. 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 Давай пой. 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 Давай. Ау. Пой. Пой. Ничего страшного. Пой. Давай. Ау. Пой. Пой. Давай. Ау. Все, молодец. На тебе еще кусочек. Нет, стой! Стой! Обалдеть, смотрите, у нас уже целая миска, но это еще не все. У нас там еще до хрена готовить. Здесь еще уголь, распалка. Что по бояре? Вкусно тянет. Спасибо большое всем за просмотр. Не забываем подписаться на канал. И, кстати, ребят, тех, кого интересуют уроки по гитарам, на этом канале вы можете быстро научиться играть на гитаре. Обучаю именно я вас. Вот, поэтому надо, подписывайтесь, ставьте лайки, либо дизлайки, там, на ваше усмотрение. Все, спасибо. Всем пока.